Уважаемые телезрители, сегодня с вами я, Алла Гусарова, и мы поговорим о том, какие еще угрозы несет нам тот конфликт, который сейчас происходит у нас на востоке Украины. Об этом мы поговорим с заместителем директора по научной работе Института эпидемиологии инфекционных заболеваний имени Льва Громашевского. Валерии Робертовна Шагинян. Здравствуйте, Валерия. Добрый день. Мы знаем, конечно, любой конфликт, любая война, это смерти, это болезни, это разруха. В связи с этим, по какие эпидемические угрозы может нести та ситуация, которая сейчас у нас сложилась на Востоке? Безусловно, совершенно верно вы сказали. И в первую очередь, когда говорят о возникновении каких-то эпидемических угроз, конечно, в первую очередь говорят и вспоминают о кишечных инфекциях, потому что это вода, которой мало, это пищевые продукты. Но кроме этого, еще очень важно говорить и о том, что в настоящее время мы имеем сложную ситуацию и с другими инфекциями, которые вот воздушно-капельные инфекции, от которых вроде бы люди бывают привиты, но не всегда они защищены. И кроме этого, естественно, очень важно, это раневые инфекции, это последствия, которые очень тяжелые. Э, инфекции, которые передаются с кровью, это то, что для нас, для нашей страны, это очень важные инфекции. Вот ВИЧ-инфекция, вирусные гепатиты. По распространенности ВИЧ-инфекции Украина занимает одно из первых мест в Европе. И вот эти вот все проблемы, они безусловно обостряются. Но еще ж нельзя не сказать о том, что есть и так называемые природно-очаговые болезни. Это те, которые существуют в природе среди животных, и человек может от них заражаться. И вот в случае действительно вот таких вот военных конфликтов могут возникнуть как раз непредвиденные Осложнение. Прежде всего потому, что просто невозможно контролировать эти инфекции. Разрушена медицина. Нет возможности, во-первых, наверное, оказывать медицинскую помощь, и во-вторых, просто какой-то учет, исследование, вести, какие вот основные проблемы, почему именно вооруженные конфликты приносят вот такие вот угрозы. Ну, безусловно, конечно, вы совершенно правильно сказали, что в этих условиях вести вот тот же учет, быстро организовывать все эти мероприятия, это очень тяжело. Не всегда есть ресурсы, которые, они рассчитаны на мирное время, а тут требуется привлечение дополнительных ресурсов. И, и сама система... Здравоохранение, которое было целостное, она безусловно, сейчас нарушено, изменена, И вот мы, допустим, даже не имеем информации о том, какая заболеваемость сейчас не во всех регионах на востоке Украины. В мирное mm -hmm. время в ваш институт стекается какая-то информация по ситуации с инфекционными болезнями с возможностью угрозы эпидемии. Сейчас, то есть вообще никакого нету контроля или хоть какая-то информация к вам поступает? Безусловно. Ну, у нас есть в стране государственная санитарно-эпидемиологическая служба, которая, собственно, так сказать, контролирует, получает информацию, контролирует проведение всех мероприятий. И задача нашего института, собственно, это изучение вот этого материала, который мы имеем, с тем, чтобы в свое время предоставить какие-то научные рекомендации, разработки. Мы информацию имеем сейчас, но она далеко не полная. Насколько вы видите, что есть понимание, скажем, власти, государства, что насколько эта проблема всеобъемлющая, насколько эта угроза велика, то есть Делаются ли какие-то шаги? Обращаются ли к вам за консультацией? Или вы, может быть, сами выходите с какими-то советами, с инициативами? Как происходит сейчас это? Ну, безусловно, надо отметить как положительное то, что, вот, скажем, люди, которые беженцы прибывают из этих регионов, они получают всю необходимую помощь. Ну вот, допустим, то, если мы говорим о том, что касается наш, наших проблем, это ВИЧ-инфицированные, они все, даже если они прибывают без документов, они получают необходимый объем той терапии, которую они получали тогда там. То есть если человек приезжает и говорит, что вот я находился на противовирусной терапии, получал какие то препараты, его действительно обследуют, если подтверждается его, его статус, то ему продолжают назначать эти препараты. А Дети... У вас были какие-то списки, перечни таких больных, которых можно было бы, например, в централизованном порядке как-то информировать, или, возможно, вывести оттуда, потому что люди, скорее всего, вряд ли там получают какую-то помощь, но просто, возможно, боятся или не знают, что делать. Или у вас нет такого учета в институте? Не было? Нет, в институте у нас такого учета нет. Этим занимается, у нас есть организация, это центр по контролю за и социально обеспеченными хворобами, но бывший центр СПИДа, собственно говоря. Но э, вы же понимаете, что в отношении этой группы лиц есть, в общем-то, определенная конфиденциальная информация, поэтому. Но вот поэтому мы говорим только о тех людях, которые приезжают и, и хотят, сами, да, и обращаются, обращаются и хотят, да, получить помощь, они ее получают. Но то же самое касается и детей, которых привозят, если им необходимо получить прививки, да. которые они должны получать по возрасту в рамках календаря наших прививок. Вот, ну и безусловно, к нам в институт обращались больные гепатитом С оттуда, которые приезжали, и они мы старались им, так, кстати, помочь, несмотря на то, что вот обеспеченность этими препаратами достаточно ограниченная. А мы... вот по поводу гепатита С, это болезнь, которая один из путей основных ⁇ это переливание крови. Мы знаем, что в связи с множеством ранений, которые получают и военные, и гражданское население, сейчас более интенсивно стала чаще применяться процедура переливания крови. Если какие-то... Кроме того, что это проблема нехватка, да, мы знаем, что это еще может быть угроза именно заражения гепатитом С. Насколько тоже есть такое понимание? Есть ли система, которая может максимально то, что называется, предотвратить вот эту вот угрозу? Mm -hmm. ну, единственное, что я хотела бы небольшое, это, кстати, у нас на самом деле и не только у нас. А основные случаи заражения гепатитом С все-таки регистрируются у потребителей инъекционных наркотиков. Это наиболее распространенные, хотя, безусловно, случаи заражения при переливаниях крови, они есть. Если мы говорим о переливании крови, это только переливание крови или, например, это, этой болезнью можно заразиться, например, там, во время операции, когда плохо простерилизованный инструмент или сугубо переливание крови? Нет, конечно конечно, заразиться можно, при, если проводится операция, если делаются инъекции, какие-то манипуляции не простерилизованным инструментом. И это, в общем-то, наиболее частый путь инфицирования вот этих вот больных гепатитом С, вот по нашим данным, чаще всего это либо потребление наркотиков, либо медицинские манипуляции, ну еще там татуаж, вот такие процедуры, ну которые, так, кстати, имеют значение в мирное время. С переливаниями крови у нас, ну вот по нашему анализу приблизительно инфицировалось в результате переливаний, ну небольшая доля, ну 3% допустим, да, от всех заболевших. Сейчас эта проблема, конечно, будет более актуальной. Но будем говорить, раньше у нас в стране не использовали широко методы, которые используются в мире. То есть это вот называется ПЦР-диагностика, это выявление самого вируса. У нас определяли, в службе крови определяли антитела к вирусу. Вот, и поэтому была, безусловно, часть количество крови, которое переливалось, и не знали о том, что она инфицирована. Донор находился в сероконверсионном окне, так называемом. Сейчас, когда стоит вопрос о том, что переливание необходимо бывает осуществлять по жизненным показаниям, естественно, все требования к тому, как тестировать кровь, они, конечно, уменьшаются. И, то есть может идти речь и о прямом переливании крови. И поэтому тут тестирование может проводиться ну, любыми быстрыми тестами, там, то есть как, что может, по жизненным показаниям она может переливаться и без тестирования. Безусловно, И мы говори, там, говорим о том, что э, мы можем ожидать роста заболеваемости не только гепатитом С, гепатитом В, и ВИЧ-инфекция тоже достаточно серьезная проблема, и в том числе для... В частности вот Донецкая область занимала одно из первых, она входила в четверку лидеров по распространенности, вич-инфекции по Украине. Ну и еще уж нельзя исключить и такой момент, котором обычно не всегда вспоминают ведь ранение, кровь, могут заражаться люди, которые показывают первую помощь, находятся рядом, потому что не, небольшое количество крови достаточно для того, чтобы произошло заражение. Ну тут да, тоже... когда все там, даже если человек не ранен, может где-то царапина какая-то. Ну будет... конечно, у него на руке, допустим, царапина, это безусловно, они есть и много, их и тут рядом раненый, он инфицирован, и он оказывает, ну, он ему перевязывает, и, в общем-то, вот это вот одни из таких путей, которые тоже могут способствовать этому распространению. Это большая проблема, действительно. Вот, зная это, можно ли что-то уже сейчас делать? Наверное, там, где э, идут боевые действия, наверное, мы сейчас ничего не сделаем. Но Знаю, что будет вот такая вот отложенная проблема, то есть э, гепатиты те же, они же проявляются позже, там тоже СПИД, это тоже там какое-то время должно пройти. Э, что нужно делать для того, чтобы как-то реагировать потом на те проблемы, которые могут лавиной обрушиться через некоторое время? Гепатиты, в общем-то, была проблемой у нас достаточно большой и до сих пор. И вот, скажем, в отличие от ВИЧ-инфекции, это одинаковые, будем говорить, инфекции, одинаковые, там, как мы говорим, механизм передачи, пути передачи, заражения, да, одинаковые. При ВИЧ-инфекции у нас есть возможность человеку прийти, протестироваться бесплатно, абсолютно анонимно. При гепатитах, к сожалению, у нас не было широкого доступа и раньше, до тестирования. Я не знаю, появятся ли эти возможности сейчас. А вот именно проведение, то есть возможность человеку прийти и обследоваться, это один из главнейших путей для того, чтобы потом вовремя начать лечение, уже потом. И дальше то же самое. Помимо лечения, если человек знает, что он инфицирован, то он каким-то образом, будучи социально адаптированным, будет предупреждать возможности заражать других. При гепатите В есть вакцина можно вакцинировать. Но это должна быть тоже государственная задача. Ну, значит, нам нужно уже сегодня подумать, например, о закупке тех же вакцин. Или мы будем знать, что нам нужны будут препараты, оборудование. То есть насколько вы, как ученые, которые работаете с этим, исследования проводите, у вас клиника есть, и нарабатываются какие-то рекомендации в связи с тем, что вот нас ждет такое, такая вот ситуация? В будущем. Безусловно, конечно, мы в этом направлении работаем, и это касается не только вот гепатитов, о которых мы с вами говорили, но в том числе вот мы, например, начинаем работу по эта работа чисто микробиологическая по изучению вот инфицированности ран, какие какие возбудители больше всего, там если это первичная рана, когда они, поступают бойцы уже сюда для продолжения лечения они уже лечились там, мы хотим изучить действительно вот какие же как это называется микробный пейзаж. Какие, какая устойчивость к их, антиби... их к антибиотикам, что мы можем рекомендовать врачам, что лучше делать вот в этих вот ситуациях, какие, в том числе, мы изучаем возможности использования разных материалов, перевязочных, специальной пропиткой, допустим, дезинфекционной эти исследования безусловно и по всем нашим лабораториям это касается и кишечных инфекций, и гепатитов. Конечно, мы понимаем всю эту важность проблемы, мы эти документы готовим, мы хотим их предоставить, чтобы нас услышали. Есть заболевание, которое Украина была на грани эпидемии, возможно, даже была эпидемия, это туберкулез. Да? Мы знаем, что на тоже в Донеччине, в Уганщине там даже были диспансеры туберкулезные. Что с ними, как сейчас? Это тоже будет, скажем, опять виток. Это тоже как одно из последствий вот этой всей ситуации. Кроме того, что нет контроля, это же, наверное, туберкулез, это в том числе, если иммунитет сниженный. Да? Иммунитет сниженный, потому что люди и голодные сидели, и никакой не было санитарии, то есть... К этому тоже надо готовиться? Безусловно, конечно. И туберкулез, собственно, он и называется социальная социально опасная болезнь. социальная И мы имели в свое время большой подъем заболеваемости туберкулезом вот, э, после Отечественной войны. Поэтому это как бы вот отложенный тот риск, который у нас есть. И э, вот э, раньше в Донецке, я знаю, были крупные программы, проводились по лечению ВИЧ-инфицированных с туберкулезом. Сейчас состояние, безусловно, этой проблемы, и проблема эта острая, и она будет стоять дальше. Да. Это проблема, ну, которую надо вы решать. Вы видите, что, скажем, возможно, тоже Министерство здравоохранения, и там есть понимание mm. того, что, что будет, и что нужно будет делать потом, и что нужно делать сейчас или э, пока что решаются какие-то острые вот проблемы сегодняшнего дня, а вот на перспективу пока что нет времени подумать. Пока еще действительно нужно решать, я так понимаю, проблемы, которые стоят наиболее остров, в том числе тут и проблемы вот мирного времени, это проблемы иммунопрофилактики, проведения вакцинации, которая у нас до катастрофически низкого уровня была снижена, ну и проблемы безопасности, как я понимаю, они теперь тоже вышли у нас на первое место, и мы надеемся на то, что будет создана некая структура, и мы бы могли сотрудничать вот так там достаточно в нее, потому что биобезопасность сейчас, именно по всем абсолютно инфекционным болезням, это очень актуально Но для нашей страны. Биобезопасность основной... речь идет еще не только о том, как последствия военного конфликта. Но и о том, что возможны угрозы, скажем, диверсий каких-то, тоже безусловно, есть. Такой? Конечно, безусловно. И это все должно быть для того, чтобы это все отслеживалось, должна быть система работать, то есть должны быть люди, которые могут как-то эту информацию хотя бы получать, а сообщать. Лаборатории специальные. Вот у вас в институте, наверное, же аккредитированные лаборатории на какие-то определенные вирусы. Да, бактерии. у нас это есть аттестация. Все лаборатории наши аттестованы на работу, значит, с определенной группой патогенов. Но у нас в нашей стране нет ни одной лаборатории, которая бы работала, могла бы работать с возбудителями, это, как правило, вирусы наиболее особо опасных инфекций. У нас, к сожалению, нет. Вот этот вопрос, который мы поднимаем все время, постоянно, мы пытаемся его решить и говорим о том, что такая лаборатория нам нужна, которая бы могла проводить по Украине централизованно, реагировать на все вот такие вот случаи, проводить своевременную диагностику. Это острая проблема, и я думаю, этот вопрос будет решен, по крайней мере, мы в этом направлении это будет делаем. на базе вашего института ведь мы представляем специалисты... что это было бы логично естественно потому что мы институт который занимается на протяжении уже 120 лет эпидемиологией потом уже диагностикой вот и поэтому это было бы логично мы предполагаем что оно должно быть именно так а вот этот проект американско-украинский по созданию сети лабораторий особо опасных инфекций, которые при санэпидслужбе, он уже как не действует? Вы говорите, что нет лабораторий, которая была бы аккредитированы. Там же строили вроде бы по всем правилам лаборатории, которые должны были этим заниматься. Нет, лаборатории аккредитированы, но на самом деле вот те лаборатории, которые были построены, они не являются вот лабораторией по степени безопасности, они идут там ВСЛ первого, второго, третьего, четвертого уровня. Четвертого это самый высокий уровень. Таких лабораторий в Европе всего пять в странах Евросоюза. У нас такой не было никогда. И фактически вот те лаборатории, которые были, они были чуть-чуть ниже. И они, ну, с натяжкой их можно отнести к тем, которые бы могли работать со всеми возбудителями. И когда был вопрос вот э, то, что у нас была болезнь Бола, тогда как же, где же производить, проводить исследования, насколько мы можем, это был вопрос достаточно серьезный, он рассматривался, где же мы можем проводить эти исследования. где мы можем проводить эти исследования? Ну, в настоящее время было принято решение, и, в общем-то, это было в соответствии с рекомендациями ВОЗ, мы должны были собирать эти материалы и отправлять их на тестирование в лаборатории определенной Всемирной организации здравоохранения. У себя мы все-таки не рекомендовали бы проводить процесс, эти исследования. процесс, наверное, который... Нет, не очень длительный. На самом деле он не очень длительный, но, безусловно, когда можно это провести у себя, это, естественно, должно быть так то, что касается все-таки Эбола. А насколько это реальная угроза, потому что мы вроде бы, как говорят, уже это все пошло на спад, есть слухи, что это вообще какой-то просто лишний шум, скажем так. А насколько для Украины вообще это опасно, это? болезнь? Ну, в общем, это была такая вспышка совершенно. То есть это самая большая за всю историю, пока была известна болезнь Эбола. 1976 -го года был открыт вирус. А вот та, которая была, она началась год назад, собственно говоря. И она до сих пор еще не закончилась. Это была самая масштабная за все, весь этот период. Ну, там более 22 тысяч человек заболело. Но это она же локализована. Нет, она, не она еще... То есть нет, она... Я имею в но... виду, что она не вышла за пределы, скажем, вот, тех стран африканских, в которых она есть, есть случаи заболевания... Вышла она. Ну, то есть как эпидемия, конечно, стран. она не вышла, но люди, которые выезжали оттуда, и в том числе это и были медработники, которых привозили, то есть были единичные случаи зарегистрированы, ну вот один там случай был зарегистрирован в Испании, один случай в Великобритании, в США четыре случая. Это все случаи были завозные, и распространение дальнейшего, конечно, эта инфекция не получила. А у нас не было? У нас не было ни одного случая зарегистрировано, и поэтому... Ну, Это он... потому что просто у нас меньше так сказать, вот эти миграционные процессы с миром происходят, или потому что мы были готовы? Ну, если бы прилетел вот такой инфицированный человек, то готовы мы это показать. То есть, насколько мы готовы, мы бы судили о том, было ли распространение, и как мы его вылечили. А просто вот так вот нам, к счастью, повезло, никто из инфицированных к нам не прилетел. Ну, во многих странах этого не было. Вот. А сама эта инфекция, она действительно тоже вот такая вот узкая, эндемичная, там должны быть животные, кстати, до конца не изучены. поэтому о, ну вот то, что говорили о широком распространении и дальше, это вопрос, так сказать, будем говорить, спорный, но к этому нужно быть готовым, потому что много инфекций так называемые эмерджентные, реэмерджентные, которые возникают. И вот для этого нужна и лаборатория, и стационары, которые бы занимались, и люди бы, и эпидемиологи, которые бы это все отслеживали. Это важная проблема. Если мы помним, несколько лет назад mm -hmm. история с выселением в вашей клиники да, из mm -hmm. «Лавры», как-то решилась эта проблема, работает клиника нормально, вы можете принимать пациентов, наладили все уже на новом месте, как там происходит? Все? Да, ну вопрос, конечно, о том, что клиника должна была бы располагаться в более приспособленном помещении, он стоял давно, это действительно важно. Сейчас у нас есть две клинические базы, одна на Амосово, вот и одна база э, на Галицкой, то есть у нас, вроде бы, было теперь расширилась. Но, к сожалению, вот та база, которая у нас на ОМОСа, очень, э, она хорошо оборудована, но до сих пор, к сожалению, не все, что было сделано, не все, что. Мы не можем ее полностью принять. Там еще вопросы стоят о том, что нужно доделывать. И вопросы, конечно, обслуживания этой клиники современной. Они требуют определенных финансовых затрат. Но вот она она могла бы быть, так сказать, базой вот в решении тех проблем, о которых мы говорили. То есть отложенные проблемы, которые нам принесла вот эта война. Она могла бы стать одной из тех квалифицированных медицинских учреждений, которое могло бы под... Специализированную помощь да, оказывать, специализированную... безусловно. Конечно, конечно. Это То есть она... это один из вопросов, который тоже важно... Было бы решить в ближайшее время, учитывая то, что сейчас происходит. Конечно, ну и я говорю, что и сейчас мы, собственно, принимаем всех профильных больных, которые нуждаются в нашей помощи. Спасибо большое за информацию. Конечно, надеемся, что э, как много меньше придется Больше. вам работать в этой связи, и что все-таки мы попробуем минимализировать те угрозы, которые принесла нам эта война. Еще раз спасибо. Спасибо вам. А я с вами прощаюсь до новых встреч.